Я хочу предоставить вашему вниманию вот такую вот реста-бочку. С помощью этой бочки вы можете удивлять своих гостей, подавая в ней авторские блюда, блюда от шефа, которые вы можете подкоптить с помощью смоки-гам. В этой бочке мы подаем абсолютно любые блюда, начиная от авторских блюд шеф-повара, заканчивая подкопченными сырами, мясными деликатесами. Можно даже подкоптить... Вино. Бочка пользуется большой популярностью среди наших гостей, так как она вызывает вау эффект с помощью дыма. Продукты, которые находятся в бочке, они приобретают подкопченный аромат э, в зависимости от того, какие э, опилки мы используем для того, чтобы придать вкус э, блюду или, может быть, это продукт какой-то или это напиток, который мы используем на банкетах, на фуршетах катеринги, официальных встречах, как мы это делаем. Вовнутрь бочки с помощью смогига мы запускаем дым. Как я уже говорил ранее, что дым может быть абсолютно разным в зависимости от предпочтений, вкусов и желаний гостя. Вовнутрь вкладывается тарелочка, на которую вы выкладываете свои блюда, свои авторские блюда. Закрывается крышкой. Через колпачок сверху запускаем дым. Закрываем колпачок и оставляем на несколько, на несколько минут, насколько мы хотим пропитать блюдо ароматом. Происходит тот самый момент, когда мы надымили уже наше блюдо. Мы придали ему свой вкус с помощью нашего аромата сегодня. Вот так вот, вот может выглядеть вау-эффект для ваших гостей. Вкусы, я повторюсь, могут быть разные. Могут быть вишневые опилки, могут быть абрикосовые. Все учитывает пожелания вашего гостя или ваших гостей. Чем эта бочка полезна непосредственно для рестораторов, для людей, которые занимаются кейтерингом или просто организовывают мероприятия, ивент-компании, может быть? Эта бочка подсвечивается светом изнутри. Также это может быть любой цвет, любой свет, в зависимости от пожеланий и заказа клиента. Как я уже сказал ранее, бочка может иметь любой цвет, любого оттенка. Все зависит от стилистики вашего заведения. Может быть, вам нужно подобрать эту бочку по стилистику. Также на ней может быть ваш логотип, название вашего мероприятия, название вашего торжества. Сегодня у нас это колбаски, пивные вечеринки у нас проходят. Поэтому именно колбаски сегодня в этой бочке, которые мы уже подкоптили ярким вкусным ароматом. Розчиниться вся кров, колись мене побачиш, ти квітучую різну, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, колись закінчиться війна, тому що я, Україна, Що тебе відку, що мене цілять свій дусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. сиш. Голови поклавши відправивсь у сміх, коли назвуть героями вас. Сини зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був, козак, вірю з тобою Я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подала. Завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я син. Наші ангели нас захищають, від навалиють ми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам струнили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться і здалеки в країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються, ще знов дітлахи, сильна нація, вільна, єдина. Мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми є родина. І нехай буде так, буде так.